Всем привет, с вами Диана Джей, и сегодня мы будем злить нашу кошку. Ну, вернее, не мы, а моя сестренка. И вот наша героиня. Извиняюсь. Начинаем. Прикольно. Прикол месяца. Она рожает. Это ты рожаешь кошку. Она, как видите, под кроватью. Ну, видео получилось короткое. Всем пидорасы! Всем пока! Кстати, подпишитесь, поставьте лав и лайк. Лав! Стес, лав! Иди сюда! Поставьте лайк и всем пока! Кстати, не забывайте писать вопросики.